Всем привет! Сегодня с вами выпуск «Смотри и готовь». С вами Майя Егорова. Я сегодня расскажу вам, как готовить пасту болоньезе по классическому рецепту и также приготовим с вами облепиховый чай. Из продуктов у нас есть фарш. Мы будем брать домашний, то есть это смесь свиного и говяжьего. Также есть у нас морковка, лук, томаты домашние, сельдерей, чеснок, соответственно, сами макароны, вино красное сухое, оливковое масло и вот вода. Начнем мы с нарезания лука. Счищаем кожуру. И режем кубиками лук. Болоньезе – это итальянский рецепт, паста. Вообще, все привыкли считать, что болоньезе это идет с красным мясным соусом. На самом деле это не так, оно идет больше как с мясным рагу. И в классическом рецепте фарш томят буквально 4-5 часов. Но мы такого делать, конечно, не будем. Упростим задачу. Пока поставим разогреваться сковороду. Нальем немного оливкового масла. 1 столовую ложку примерно. И отправляем туда лук. Теперь чистим морковь. Одной большой моркови хватит. Так. И натираем на крупной терке. Берем лопатку. Начинаем потихоньку перемешивать лук. Жарим не на большом огне, в среднем, чтобы он не успел пригореть. Так. Параллельно мы уже поставили воду, подсолили. Она у нас уже кипит. Макароны берем твердый сортов пшеницы. У нас сегодня фарфали. Также можно использовать и мирья или обычные спагетти. Варим макароны 10 минут. Теперь мы ставим наш фарш. Также разогреваем плиту. Многие привыкли добавлять фарш в сами овощи, но этого делать не то чтобы не следует, но так будет лучше, когда обжаривается фарш отдельно, доводится почти до готовности и только потом смешивается с овощами. Фарш у нас еще немножко не подошел. В классическом рецепте тоже используются 2 вида фарша, свиной и говяжий. Это не так критично, но если у вас нет, например, свиного, то можно использовать просто говяжий. Теперь берем сельдерей и режем его на тонкие полоски. Кто как любит, можете сделать кубиками, можете сделать просто вдоль порезать. В классическом рецепте сельдерей всегда есть. У него такой интересный вкус, достаточно яркий, терпкий. Наша морковь. Получилось такое количество. И сейчас мы добавим его к луку. Насыпаем сковороду. И томим где-то минут 20 на сковороде. Можно даже закрыть крышкой. Другая сковородка у нас уже разогрелась, и мы сюда кладем наш фарш. Он должен вскипеть, он должен обжариться. Пока фарш жарится, возьмем томаты, 5 небольших помидорок вам хватит. И нарезаем их кубиками. Фарш почти подошел, мы добавляем сухое красное вино. Это 100 мл. Овощи поджарились, макароны тоже готовы. Будем их снимать с огня и сливаем воду. Добавляем к макаронам
Сливочное масло, это 20 грамм, и перемешиваем. Это дает макаронам насытиться и появляется сливочный вкус. Добавляем еще немножко оливкового масла. И соединяем наши ингредиенты. Это сушеные овощи, лук, морковь, сельдерей и мясо свиное. Они соединились и вместе должны потушиться еще минут 15. Пока томятся наши овощи с фаршем, мы перейдем к приготовлению нашего напитка. Это очень ароматный и вкусный чай, облепиховый. Тут не нужна заварка, он сам отлично окрашивается, у него очень хороший цвет. Для этого нам понадобится 150 грамм облепихи. Она продается во многих магазинах в замороженном виде. Даем ее таять и начинаем сдавливать сок. Можно делать это пюре вилкой, либо ложкой. Облепиха очень полезная ягода, ибо если в сезон растут, и такой напиток незаменим. Начал выделяться сок. Все, сок выделился. Теперь берем лимон, треть одного лимона, нарезаем его на дольки. Чуть-чуть давим сок ягод и кладем наш чайник. Чайник можно быть любой для заваривания. Теперь приступаем к имбирю. Вот такой имбиря свежий. Очищаем его от шкурки. Имбирь тоже считается очень полезным в форме. Чай отлично поднимает иммунитет. Это очень вкусный. Ну, один небольшой чайник нам будет достаточно. 2 маленьких корешка. Готовится он мгновенно, очень быстрый рецепт. Также мы добавим мед. Мед, кстати, не хранят в холодильнике. Он очень долго стоит просто так, при комнатной температуре. Добавим 2 столовые ложки. Чтобы чай был сладкий, его могли пить дети тоже. Наверное, стоят в чае 15 минут. Такой вот красивый цвет без добавления заварки. Рагу у нас готово, потомилось. Теперь выкладываем наши макароны в тарелку. Не стоит смешивать само рагу сразу с макаронами, потому что это должно делаться непосредственно в самой тарелке. Потому что многие привыкли видеть красные макароны. И сверху ну вот наша паста готова. Мы декорировали ее брокколи и помидорками черри и налили чай. Приятного аппетита! Смотрите и готовьте вместе с нами. Пока!